Я хочу сказать вот, э, избирателям, которые пойдут на участки, а особенно хочу сказать тем, которые там то ли собираются не идти, то ли не знают за кого голосовать, я хочу напомнить и, и сказать о том, почему произошел Майдан, почему погибла небесная сотня, почему вторглась Россия. Это все произошло потому, что кто-то не ходил на выборы, кто-то не хотел разбираться. Кто-то считал просто под одну метлу, говорил, что все эти будут депутаты всех к стенке, голосовать ни за кого не надо. И именно такая позиция произвел, привела к тому, что в Верховную Раду пробрались там Царевы, Фирташи всякие там, ну то есть Шуфричи, да, пробрались вся эта банда Януковича. Она туда пробралась именно благодаря чему-то молчаливому согласию. Я призываю всех сегодня, вот всех избирателей, очень ответственно отнестись к этим выборам, очень внимательно следить за тем, кого они выбирают, потому что, если, не дай бог, опять будет прогречку, то будет опять Майдан, будет опять плохо. Поэтому я всем советую голосовать за Игоря Андрейченко.